Всем привет, дорогие наши зрители. У нас погода такая сегодня не очень. Дождь. Хочется печку немного потопить. Сейчас пойдем за дровами. Так, оденусь. А то погода так, прохладно, ветерок. Так. Беру свои любимые перчатки. Беру свой этот. Такую вот корзинку свою. Конечно, для дров надо что-то другое купить, но зато подходят перчатки синие. Вот. Идемте за дровами. Ключ надо. Сейчас это все высыплю. Только недавно здесь было целые сугробы. Да. Сейчас дождь идет. Хочу я на юг купаться. Велики всегда мешаются. Великий тебе мешается все время. Всегда мешаются они. Потому что я дрова не могу взять. Вот здесь вот видите, который тепих Алексей мне отрезал с 3-го этажа. Здесь все будет убираться и постелим сюда такой нормальный, потому что этот у меня оставался. И он как бы короткий такой. А так мы здесь посередке закроем. И пол не будет портиться. Тепих не жалко. А пол я тут красила, и мне поэтому как бы жалко, что крашеный пол заляпается весь. Так, ну что, набираем. Да вы, я смотрю, Мария, ты там еще половину не взяла. Вот там стоит. Я вот эти столько дров. Сжигать. Вот эти, наверное, буду сжигать все. Ну, короче, 4 куба мы брали. Ну, нам это. 4 куба мы даже не смогли сжечь, я так понимаю. 3 мы брали. А, ну 3? Мы не 4 брали. А, видишь, я уже не помню. Мы были 3 брали. И один оставался у нас, по-моему. Ну, около. Что-то такое, да, у нас оставалось. 3 куба. А, мы 3 куба купили. И 3 куба бесплатная доставка. Вот чего. Да. Если меньше 3 кубов, то платить приходится там. А, вот эти пожгем сегодня? Конечно. Идем, нормально. Хорошо, я одеваю перчатки. В перчатках все же лучше. Не поцарапаешься, уже занозу не загонишь себе. Пока еще не сильно. Нас обещают тепло скоро. Прям 17 градусов тепла обещают. Поэтому надо чуть-чуть пожечь сегодня еще, потом, может быть, уже и не будем топить. Может быть, последний раз. Сейчас потопим и все. Посмотрим. Хотя зима была такая снежная, такая зимняя, и мы не смогли убабохать наши дрова. Хотя бы половину. Ну. Обалдеть. Просто так сейчас я анализирую. Да. Все, наверное, вот этих мне на сегодня хватит, я думаю. Чуть-чуть пожгем. Как скажешь, Такое дорогая. тепло будет. Как скажешь. Все. Сейчас снизу вон полно всяких. Вон, и эти возьми. Бруски. Я Сожги. не хочу я их. Не хочу. Их можно потом куда-нибудь. Ну, хотя... Ну что? Нет, они с краской. Я Ну боюсь, что? не хочу их брать. Все, поехали. Хватит этих дров нам. Надеюсь. Дождь? Закройте, Алексей. Сарайчик. Так, все, сейчас зажгем. Уже мне написали Мария профи по этому делу. Открываем все эти заслонки.
Берем зажигалку. С одного раза. Но эта рожичка, она хорошо горит из-за этого. Сейчас быстренько накочегарится. Все, видите, пошло дело. Всем привет! У нас новый денек. Видите, пришли с работы и варим борщ. Поставила мясо вариться. Сейчас у меня уже все закипело мясо. Пенку сняла. Соль добавила, лавровый лист. Так, все, мясо кипит. Зажарку приготовила уже. Смотрите, какая зажарочка. Свекла, морковка здесь. Лечо. И томат-инмаркт. Ну, этот, как он, томатная паста. Все, зажарка готова. Сейчас начну капусту. Купили 2 вилка маленьких. Вот такой вот. Не было больших вилков. И вот, видите, оно уже в таких вот. 2 маленьких. Ну, наверное, скорее всего, мне хватит 1 вилка. Сейчас нарежу. И осталось мне капусту нарезать и картошку. И все. И ждем мясо. Потом будем варить. Еще нарезаем капусту. Вот такая вот у нас капусточка. Я люблю нарезать такими тоненькими, ну, как лапшу. Вот так я люблю нарезать. Можно немножко еще вот так пополам сделать. Ну, лишь бы она была прям тонко нарезана. Мне нравится, как лапша нарезаю. В общем, давно мы уже борщ не варили, поэтому надоело все это густое. Из этого решили сварить борщ. Ну, вот такой вот я. Как лапшой люблю такую. Смотрите, чтобы так лапшичка такая тоненькая была. О, вот это борщ. Борщ готовый. Запах какой. Мария целую кастрюлю наварила. Ну, сколько мы будем это есть? Интересно. Тебе немного? Мне немного. Все. Хватит столько? Конечно. Вкусняшка. Мария меня хочет накормить. Ну давай пробуй. Все. Пробуем борщ. Борщ со сметаной. Вообще, говорят, борщ можно есть и первый день, и через неделю. Так вот. Так что мы любим, по крайней мере, я люблю. И в первый день, зелень Мария хорошо здесь настругала. И даже потом, через 3 дня тоже он очень вкусный получается. Запах просто. Мария умеет борщ делать. Каждый, конечно, делает по-своему борщ. У каждого свой рецепт в семье. Мария вот так привыкла. Очень вкусный. Буду пробовать. Горяченький. Очень вкусно. Ну да. Скажете потом, что как не похвалишь Марию. Но это действительно вкусный борщ. Со сметанкой. Мясо. Мария, говядина здесь мясо, да?
Это вот у меня была говядина и свиные ножки мы покупали. Вкусный бульон. Прям заходит на ура. Очень вкусно. Хлеба возьму. У нас хлеб, как вот буханка была, продавалась раньше. Мы купили. С хлебушком. Фантастика. Горячее. Поэтому не буду торопиться. Буду ждать. Вот. Себе можно еще мясо нарезать. Свиная ножка здесь. Я тоже люблю это дело. Так вот. Все. Попробуем. Мяса много. Вкусное. Угу. В норме брали грибы. Тоже Мария делает. Но они такие грибы, которые нам может еще салат из них делать. Подсолить там, масло добавить. Лучок. Угу. Вкусно. Очень вкусно, Мария. Молодец. Приятного аппетита. Всем, кто сейчас кушает. Вкуснятина. Напишите в комментариях, как вы делаете хотя бы основу борща. Просто хочется сравнить. Мы-то знаем, там есть и такой, такой-то, всякие борщи. Но вот интересно, как вы сами делаете. Ну, всем приятного аппетита. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Собрались мы на работу. Эту неделю у нас. С утра мы работаем. Сейчас время почти 5:30. Да, и мы едем на работу. После работы хотим заехать в магазин. Алексей говорит, доски купить. Да? Да, по-любому. Доброе утро. Доброе утро. Что, погнали? Погнали. Все, поехали. Погода у нас более-менее. Чуть сегодня, не знаю, в обед должно быть тепло. Птички поют. Подхожу. Птички поют. Подожди. Загружаемся. Загружаемся и едем. Все. У нас тишина. Видите, все спят. Людей-то и не видно, в принципе. Тихий райончик. Так вот. Сейчас Мария выйдет и уже на работку. Ну да. Что уже здесь 6-й час. Так что едем на работу. Хорошо, весна. Почти. Все, хорошо, благо нам здесь недалеко ехать. Сегодня решили на великах не ездить. Пару дней, то что в магазин надо заодно. Так что едем на работу. И недавно у нас было, как называется, Sicherheitsbelehrung. Мастер проводил, ну как обычно, чтобы на заводе. Там это не поцарапаться, что надо носить, обувь такую защитную. Ну, короче, вот это Sicherheitsbelehrung. Ну, он сказал, что снимать нельзя. Запрещено. Вот так вот. Так что я говорю, жаль. Он говорит, ну да. Нельзя снимать на заводе, ребята, все. Дизель, бензин, все подорожали. Вот Супер Плюс, я смотрю, у нас ойра 94, ну 95, да. Почти 2 ойры. Да. Цены растут. Люди молчат. Куда деваться? Цены растут, продукты растут, соответственно. Зарплату не повышают, да. А зарплата такая же. Зарплата такая же. Ну ладно, посмотрим, как дальше будет в Германии. Так что все. Ребята, давайте включимся уже попозже, когда я пойду в магазин. Сейчас на работу еду. Все.
Так, ребят, ну все, отработал. Чуть-чуть раньше меня выпустили, отпустили с работы. Я решил поехать без Марии. Марию сейчас потом подберу. Мне надо эти лаги. Стройка, как всегда, стройкой. Что-то надо. В общем-то, я нашел. Вы мне пишете после, как установил лаги. Надо вот эти ленты тонкие. Я посмотрел, там 1,20 на 80 продаются 12 евро. Посмотрел, сколько резать придется, сколько ложить. В принципе, вот как мне другие подписчики писали, можно и старый пепих использовать. Он такой же синтетический, подложка неплохая. Ну, я думаю, буду его использовать. Как вы думаете? Попробовать хочу, по крайней мере. В принципе, я думаю, хуже не будет. У нас старый пол. И я думаю, ну, положу я эти резинки все новые, а будет ДСП старые. Сделаю все из старого. Экономично. Только вот сейчас куплю лаги эти. И все. Отработал, в общем-то, так нормально сегодня. Без стресса. Бывает в другой раз много работы, быстрее. Сейчас отработали. Ну, Мария, я сейчас ее встретил тоже. Говорит, все, через 20 минут выйду. Я как раз заберу доски. Погода, видите, какая хорошая. Сразу настроение улучшается. Ну, посмотрим, как будет дальше. Тоже хочется уже солнца. Так вот, тепла. Так вот, сейчас я заехал уже в строительный магазин. У нас и Кауфлянд сразу рядом. И стройка. Так, паркануться мне только надо где-нибудь поудобнее. Вот, скажем, тут тележку взять, все, пойду. Вот здесь цветочки уже продают, какие красивые, ребят. Ой-ой-ой, шикарный. Все. Ну, я по-быстрому, чтобы потом Марию забрать. Так. Народу пока мало. Алло. Ну, здесь большой магазин, побольше выбору. Видите, идешь, столько рядов всякие. Хотите это, хотите то. Электроника. Какие красивые печки. 1500. Как-то я вам показывал. Просто заглянул сейчас в этот отдел по дороге. Да, есть что выбрать. Вот, еще я сюда не заходил. Смотрите, здесь можно купить 2000 киловатт. Ну, хорошие, 350 евро, смотря куда вы хотите. Для душа, вот смотрю, 129. Стоит, сколько здесь? Küche BAT-WC 230 вольт. 2 киловатта. Не знаю, можно попробовать, конечно. Если что. Вот такие здесь я запомню. И на тест можно взять. Как бы недорого. До 120-150 евро, я считаю, нормально. Вот так вот. Там мне слабенько. Все, иду. Досточки. О, здесь какие, смотрите, камни, подоконник и все такое. Вот эти лаги я возьму. 3,29 стоит. Так, 28 на 48 по 2 метра вот. Короче, вот сколько здесь штук.
10 штук упаковки. Пока возьму 2 упаковки. И все. Так, ребят, вот доски. 2 упаковки еле сюда вошли. Если бы у меня не было бы такая машина, то, я не знаю, прицеп надо было брать. Прицеп где-то ставить. Все, поехал. Заберу Марию и домой. Потихонечку, чтобы доски не сдвинулись. Ну, в принципе, хорошо. Короче, заплатил я за 20 лак 2-метровой длины. Заплатил я 51 евро с копейками там. В общем-то, недорого. Я ожидал, будет дороже. Ну, 50 за 20. Я думаю, еще придется столько же вкладываться. Ну, это недорого. В принципе, за пол. Не хотим сейчас распылять свои ресурсы, потому что надо будет еще туда-сюда кляникать. Ну, вот так как-то. Все, еду забирать Марию. Все, приехали домой. Сейчас будем разгружаться. Да тут разгружаться. Смотри, Они перчатки. занозистые. Ну, Перчатки надо тебе. я поэтому потихонечку. Ну, ты так занозы все загонишь. Ну да, блин, сколько раз. Хорошо в машину, видите, все вылазит. Погода у нас прям прелесть сегодня. Солнышко, птички поют. Это у нас садик рядом, дети кричат. Все. Ну, Все, пойдем домой. Ой, цветочки как распустились. Тут вообще красота. Сегодня тепло. Прелесть какая. Вот они, какие красивенькие. Прям полно их тут.
Ребят, ну, в общем-то, вот так будет выглядеть у меня скелет моих лаг. Смотрите. Было расстояние между лагами, вот этими направляющими, около 50 сантиметрами. Вы мне советовали разные варианты, даже лаги убрать, такой толстый шуруповерт. Кто-то писал, что вот можно просто на бетон постелить какую-то прокладку, как от клейквинила или еще что-то. Ну, там опять равнять придется мне бетон, еще больше работы. В общем-то, я погуглил и сам спрашивал у искусственного интеллекта. Толщина у меня плит 1,5 сантиметра. Вот на 1,5 сантиметра надо 30 сантиметров расстояние. Тогда будет более-менее. Плюс прокладку я хочу поставить, положить, вернее, на лаги сами. Я думаю, скрип уменьшится. Потому что я уже так вот делал. У меня половинка сделана. Сейчас вот эту я добиваю. Можно уже плиты ложить. Попробовал, походил. Вроде не скрипит. Так что все дело в том было, я как думаю, что расстояние между лагами было большое и играло. Конечно, будет скрип. Вот, скрипит до сих пор, где я стою. Я не весь пол отодрал, так что делаю потихоньку, постепенно. Так что, ребят, продолжаю дальше. Спасибо за ваши комментарии, очень много помогло мне. Конечно, я это все прочитал, обдумал и делаю как для меня лучше. Но вы мне очень сильно помогли тем, что вот эти советы, все вместе я это как бы проанализировал и вот для себя выбрал наилучший вариант.
такая полоска примерно. Смотрите, поближе поставлю. Вот, смотрите. Эту я хочу, это от коврика старого тепиха осталось. На лаги положить. Довольно плотная, прижмется. Это синтетический, ничего не будет, ничего ему не будет. Я думаю, ну здесь сколько? 3 миллиметра. Я думаю, пойдет. 3-4 миллиметра. Уж под площадь. Ну, прижмется, еще тоньше будет. Так что, я думаю, пойдет. Все. Сейчас хочу нарезать хотя бы несколько. Здесь мне 2, 3, 4, 5 много придется резать. Ну, вот по кусочкам буду резать и степлером наживлю и уже буду ложить. Так. Нет, кусочек есть небольшой. Буду подрезать. Сантиметров. Пришла проверить, что здесь делает Алексей. Видите, после работы у нас уже темно вовсю на улице. Ну, все здесь. В общем-то, много комментариев было по поводу вот этого всего, да? Все-таки мы решили вот так оставить штуркот, пенопласт. Как он по-русски называется? Не знаю, пенопласт. Пенопласт, да. Пенопласт. Ну, здесь тоже еще доделается. Вот. Видите, вот кусочки остаются, потому что Алексей нарезает. Я просто говорю, вот стою на нем. Он такой теплый, просто обалденно. И зачем нам это все убирать? Ну и решили вот такие кусочки Алексей отрезал. Я думала, ему помогу, но что-то пока на кухне провозилась, там мыла кухню, все. Вот. Ну и помыла там все. Пришло в кухне немножко. Ну и вот. Старый тепик, куда нам девать его, да? И мы решили вот так вот сделать. Нам посоветовали тоже. Не знаю, кто-то писал, да? Да. И вот так вот, чтобы еще к доске было мягко. Я наступаю здесь. Я не знаю, пойдет, не пойдет. Ну, конечно, пойдет. Ну, зачем Я не специалист. нам покупать вот это вот подкладки специальные, когда тепих некуда девать, все равно будет выкидываться. Решили вот так сделать. Интересно, кто-то делал так? Не знаю. Делает кто-то так или нет. Ну, уже и скрипеть не будет. Сверху платный положим, и все, я считаю, будет вообще классно. Ну да, я так тоже думаю. Мне кажется, будет классно, да. Вот, ты уже ходишь на нее, да, наступаешь уже. Да она не скрипела сама. Ну да. Просто рейки надо было сделать, да, почаще, и все. Потому что вот мы заметили посередке, где нету реек, стоишь. Лаги эти. Да. Ну, как они там называются, лаги. И
Вон там скрипит. И там еще. Прижмется. Оторвался. Ага. Ну, посмотрим. Сейчас доделает Алексей. И посмотрим, как что будет. Ну, нет, придется разбирать и заново делать. Нет, нет, это бюджетный вариант такой, знаете. Нам не надо здесь, чтобы было прям... Главное, чтобы не скрипел пол. Все, больше нам ничего не нужно. Ну, такой вариант. Интересно, да, делал кто-то такое или нет? Мне самое интересно. Ну, вот так нам посоветовали. А зачем деньги тратить, да? Когда целая куча тепика лежит. Ну, Сейчас вот вам такой вариант покажем. Как это получится дальше. Класс получается. Здорово. Мне нравится. ну да. Класс. Видите, вот такие полосочки нарезанные. Что еще нужно? Мне кажется, вообще класс будет. И так тепло на этом. Я вот сейчас в носках на штырепор стала. Вообще тепло. Классно. Вот столько еще работы. И еще там маленькая комнатка рядом. Ну, сначала одну, постепенно, и то Да, эту. да. Не, мы не торопимся. Я говорю, как идет, так идет. Мы не торопимся насчет этого даха. Окно надо будет тоже там заказать потом как-нибудь. Да. Я думаю, будет вообще классно. Вот сейчас покажем вам, как платы постелим наверх. И уже покажем. Как что будет. Ну, вообще класс. Зачем вот убирать этот штиропор? Все по новой. Это сколько денег надо и на бетон ложить, например. Тоже зачем? А так тепло, так вообще здорово. Это так все было. Мы так все просто оставляем. Чуть-чуть улучшили. и всё. Чуть-чуть улучшим и все. И вот он. Смотрите, какой классный. Куда его потом? Его все равно... Это он хороший. Вот эти вот, как они называются? Платы. Платы. ДСП. ДСП. Вот они, Мамма мия. они хорошие. Классные, но как новые. Вообще новые, можно сказать. Зачем менять это все? Ну, я считаю, не стоит. Красота. Прям здорово. Муха просто вот слетает здесь и жужжит. Слышите, да? Жужжит где-то здесь. Где она тут? Вот это окно тоже все меняться будет. Новенькое заказывать будем. Ну, она недорого стоит. 200 евро где-то обойдется. В Келлере мы меняли. Вот видите, вот где рейка, я наступаю, ничего не скрипит, нормально. Все прикручено. Вот здесь сразу начинается скрип, потому что здесь пространство. И вот сейчас этого пространства как бы не будет, вот посередке уже здесь. И не будет скрипеть.
Первая пошла. Видите, как платы. Ну, вроде ничего. Конечно, я еще не пришурупил. Здесь будет по стыку. Не скрипит. Хорошо. Крепко. Даже пол такой мягковатый стал, приятный. Вот так. Сейчас еще одну положу. И все. После работы тяжело. Отдыхать охота, но надо и делать. Вот. Так, ребят, ну наживу рыбака. В принципе, у меня есть здесь. Уже поставим. А потом еще дополнительно. О. Дополнительно еще сделаю. Сразу зашел, хорошо. Здесь нагрузки мало было, потому что потолок низкий. Поэтому как бы и здесь хозяин не упирался. Вот. Вот. Так. О. Ну, хожу по крайним, просто приятно ходить. Класс. Скрип, конечно, изменился. Нету вообще. Вот. Все. От скрипа избавился. Ух. Фу, вот плита побольше, сразу потяжелее. Хочу как лежала, так ее и установить. Фу, жарко. Ну-ка. Здесь уже повыше. Не прибил, скрипа нет. Шикарно. Опять дихать, надо приподнимать. Чуть-чуть не залазит. Вот. Ну вот так, ребятки. Вроде получается. Немного усилий. Мозговой штурм вместе с вами. Понравилось мне. Фу, буду продолжать дальше.
Спасибо за ваши комментарии, за поддержку. Ну, конечно, ставьте лайки, кому не лень. Ну, кому лень, не ставьте, ничего страшного нет. Главное, пишите комментарии, может опять ошибки какие-нибудь исправлю. Быстро так я все, весь дат не сделаю. Так что буду вот так потихоньку смотреть, где лаги. Конечно, мне, чтобы видно было, где лага лежит, по этим местам дополнительные шурупы еще делать. Так что долгоиграющий процесс. Так, давайте.